9 уголовных дел, 6 из которых за незаконную порубку леса. Таковы предварительные итоги всероссийской операции «Лес», которая в том числе проходит и в Сургутском районе. Сегодня в рейд за черными лесорубами вместе с полицейскими отправилась Яна Сутормина. Документное транспортное средство на перевозимый груз. Причина остановки идет на операция «Лес». Курс Сургутмебель. У сотрудника мебельной фабрики накладные и прочие документы оказались в порядке. А чаще всего, утверждают оперативники, попадаются граждане, заготавливающие лес для личных нужд без специального на то разрешения. И на вопрос инспектора, откуда дровишки, цитирование русского классика обычно заканчивается. Поэтому и рассчитана операция на холодное время года, когда особенно активизируются черные лесорубы. Кстати, утепляются не только частные лица. Достаточно активно идет заготовка, переработка лесонасаждений нефтедобывающими компаниями, то есть на зимниках, строительство ливневых дорог. Проверке подлежат документы, сопровождающие перевозимый лес. Если же возникают подозрения, оперативная группа вместе с водителем едут на место рубки, чтобы на месте выяснить, что к чему. Внимание, опять же, обращается на большегрузные транспортные средства, это, то есть, которые, именно перевозится лес, древесину. Это либо бортовые какие-то транспортные средства, полуприцепы. За 4 месяца проведения операции «Лес» по Сургутскому району возбуждено 9 уголовных дел. 6 из них за незаконную порубку леса. 3 уголовных дела коррупционной направленности. Одним из должностных лиц бюджетного учреждения, которое, злоупотребляя служебным положением, фиктивно трудоустроили на работу государственного инспектора одного из лесничеств. То есть фиктивный сотрудник получал зарплату за охрану леса на территории Юганского заповедника, которой в принципе не занимался. Кстати, наказание за кражу древесины от 3 месяцев до 3 лет лишения свободы, плюс штраф в зависимости от тяжести преступления. Яна Сутормина, Матвей Ященко, телерадиокомпания «Север».